в том, что вся галактика теперь на моей стороне. Тебе не остановить меня, магистр Юда. Магистр Юща. Магистр Юща. Если бы не третий тур, то магистром был бы я. Так, Викторе Дорфейдеровичу. Вот. Значит, по-перше я буду распускать парламент. По-друге, мы проводим перевыборы. Давай, проводи. Народ не поверит уже ни тебе, ни принцессе Юле. Так, зараз мы спокойно, без эксцессии, проводим смертельную битву. Давай. Давай. Что? Что ты смеешься? Шахтерский вечер, хоть и маленький, но жарит хорошо. И это все, чему тебя научил рыжий карлик? Не смей опять пасть кучу. Я чувствую возмущение силы. Это один из твоих джедаев перешел на темную сторону и стал спикером Сената. Чего ты хочешь? Я требую, чтобы язык клонов стал вторым государственным. Этому не бывать? Летит на помощь мне армада космических пчел. А на моей стороне вся коалиция, включая Ситхов во главе Симоненко. А еще с нами убиван Ахметов и Чубака. Для Чубака, не а за нас Энакин Порошенкин с шоколадной планетой. А к нам присоединится Нестор Скайвокер и вам пиндос Заспокойтесь. Заспокойтесь. Добро завжди прибавить зло. Не Мы думаем вам Затем Зачем ты привел Подмаринский дворец армию донецких роботов? зачем ты привел в нашу галактику? Натовские космические корабли. А что скажет Российская космическая конфедерация? А ничего не скажет. Император Пу на нашей стороне. <связи> а! Ты отрубил мне руку, которая не крала. <связи> я нечаянно старик. Ты освободил меня. Приви меня в джедаи. Как ты принял Ньюра Тимошенко? Да прибудет с тобой сила Майдана!